Давайте, ну вы же за нас. Я же понимаю, что у вас приказ стоять здесь, но вы за нас. Ну и вас послали на разведку. Принять первый удар. Скажите мне, пожалуйста. Не был такой голодающий, который 26 лет голодает. Вот он идет, он может сейчас в любое время упасть и все, и не встать. Я понимаю. Ребята, я вот приехал из другого города, и потому что мне не безразлично, что происходит здесь у вас, в Астрахани. Я приехал в Астрахань, я понимаю, здесь есть Шейн, есть какие-то другие люди. Я не очень как бы в деталях в этой всей ситуации. Может быть, так сказать, там более популярен этот Столяров, например, так сказать. Ну дайте же... Что это вот? Пишем. А мы что здесь стоим? Ну, надо выработать. Что значит выработать? Вот сюда, вот в администрацию. Пошли вырабатывать. Готовые бланки нам, готовые бланки. Приходите в субботу вырабатывать уже. Продолжение будет вырабатываться. По которой Не спорьте ни о чем. Стоим, ждем депутатов обратно. надо же выработать. Выработать надо. Что вы хотели выработать, я не знаю. А на основании чего, расскажите, пожалуйста. Знаете, я еще... Мне кажется, у нас в стране демократии. Я сейчас еще поголодаю, еще неделю, да? Я буду чихать на эту демократию, я выйду на... А сколько вы уже голодаете? И суд меня любой, А сколько вы уже голодаете? Страсбургский, 20 дней. Вы 20 дней голодаете, да? Да, я голодаю, в отличие от вас, от вашего мамона.